Всем здравствуйте! В эфире наша очередная «Здоровая среда». Меня зовут Наталья Таранжина, я доктор, диетолог. И сегодня я буду ведущей нашего мероприятия, долгожданного. Тему, которую мы осветим сегодня, очень важная. Мы поговорим вообще о кашле. И было заявлено, как с ним бороться, но я бы сказала даже не то, что бороться, а как, может быть, избежать кашля и как с ним быть, чтобы он нам не мешал жить. Вот так. Справляться. Справляться, да. И с нами наши доктора. Каждый, я думаю, еще пару слов о себе скажет, представится. Вот. И самое главное, вот, что, я думаю, мы хотим до вас сегодня донести, почему возникает кашель, что это такое, почему многие неправильно вообще понимают сам по себе кашель, вот, и как сделать так, чтобы действительно он нас не беспокоил, в том числе с помощью нашей продукции компании Тиньши. Вот таким образом. И прежде чем всем предоставлю слово, я все-таки пару слов скажу на правах ведущего, что такое вообще кашель, да, когда возникает. И если вы помните, в прошлый раз, кто смотрел нашу предыдущую среду, мы говорили о различных проблемах, которые возникают в верхних дыхательных путях. С носом, да, когда проблемы, там, насморки и прочее. Так вот, сегодня мы больше остановимся на нижних дыхательных путях, это то, что ниже гортани, бронхи, трахея, мелкие бронхи, вот это вот. И так как все-таки мир идет вперед, все меняется, все интегрируется, и сейчас вот необходимо комплексное понимание с точки зрения вот Востока, Запада, к любой, да, ситуации, к любой проблеме. И здесь не надо какого-то медицинского образования иметь. Что нужно понимать про кашель? Конечно, кашель, вот когда возникает, мы настораживаемся, особенно когда кашель у ребенка. Мы отдельно сегодня с педиатрами поговорим на эту тему. Так вот, сам по себе кашель – это не хорошо, не плохо. Вообще это защитная реакция организма. Таким образом, организм пытается освободиться от каких-то вредных веществ, которые попали в нас и которые там быть не должны. Как он возникает? Вот представьте, у нас есть там, да, как это, бронхиальное дерево, трахея, бронхи, дыхательные пути. И если что-то там раздраженное тело попало, пыль, может, какая-то попала, частички пыли, и хочется организм избавиться от этого всего. Что происходит? Очень интересный момент происходит, кстати. Идет вот этот сигнал раздражения со слизистой оболочки по нервным окончаниям в головной мозг, в продолговатый мозг. Там есть такой кашлевой центр у нас. Поступает оттуда команда обратно на дыхательные пути, и организм делает интересный момент такой. Перекрывает на какую-то долю секунды полностью голосовую щель, полностью дыхательные пути перекрываются. В это время в нижележащих отделах скапливается большое количество воздуха и повышается давление в десятки, в сотни раз за какие-то доли секунды. И потом, когда достигает такого максимума, на высоте вот этого вот напряжения резко открывается голосовая щель, и весь этот воздух с тем, что там пристало к стенкам бронхов, трахеи, выбрасывается наружу. Представляете, какая реакция интересная? А мы даже об этом не знаем. Это все происходит очень быстро и автоматически. Это защитная реакция. Но, естественно, если исходит долгое время, что-то раздражает наши, да, бронхи, то это уже нас начинает беспокоить. И об этом мы сейчас поговорим, почему это возникает, и почему это чаще возникает именно в осеннее время, и как это связано с каналами, с меридианами, опять же, и каким образом помочь организму освободиться от того, что вот там накопилось, да? Об этом мы сейчас и поговорим. Я хочу передать слово, кому, кто первый хочет поделиться своим, да, мнением на эту тему. Меня зовут Светлана Старкова. Вот сейчас Наталья Викторовна, когда говорила про кашель, я, знаете, вспомнила такую ситуацию в своей жизни. Когда я закончила институт, я попала сначала в интернатуру, работала в стационаре, потом в поликлинику. И, в общем-то, мы все время возвращались в стационар, у нас были какие-то там дежурства. И вот ты, когда попадаешь вот в эту медицинскую среду, да, когда нас учили вот это принимать, хотя в моей семье мама с папой были врачи, у нас не практиковались прием лекарственных препаратов, только в крайних, очень в крайних случаях. Я даже вообще не помню, чтобы моя мама что-то принимала. Но у меня начался тоже как-то кашель. И, значит, естественно, мои коллеги говорят, давай начни хотя бы с сульфаниламидов.
сульфален тогда был, значит, мне его дали. На следующий день я пришла, у меня все бедра обсыпаны красными пятнами, все чешется, вообще невозможно. Мне говорят, теперь нужно пить тебе супрастин. Потом, значит, я начала соображать, думаю, да что это такое, одно попила, значит, не помогает, от этого еще хуже стало другое. И, кстати, вот сейчас я понимаю, что ведь даже детям то же самое начинают назначать, да, вот ребенок начинает кашлять, потом начинается лекарство, на лекарство начинаются побочные эффекты. Но самое главное, что когда я начала изучать причины заболеваний, я потом поняла вообще, от чего у меня кашель был. Как раз это был осенний период, во-первых, да, канал был ослаблен, а во-вторых, получилось так, что когда я училась в институте, я точно для себя всегда говорила, у меня как мантра какая-то внутри была, я не буду работать участковым терапевтом, я не буду работать с больными, да, а что я буду делать, я не знала. И буквально вот именно потом в тот год я поехала на семинары, были совершенно другие знания тоже по каналам, по восточной медицине, я начала общаться с целителями, и все встало на свои места. С тех пор я больше, постучу по дереву, не принимала никаких ни антибиотиков, ни сульфаниламидов. Я тоже хотел сказать несколько слов о кашле. Меня зовут Чащин Владимир, я врач-морфолог, нейроморфолог. Я преподавал в институте. Это симптом определенного заболевания. То есть так же, как лихорадка, так же, как высокое давление. Извините, скачет интернет сегодня, да, немножко. Может быть, так вот. То есть нам нужно убирать причину кашля, а не сам кашель. Да. Где-то Владимир Николаевич у нас завис немножко. Но мы продолжим. То есть действительно, кашель – это симптом. Это как бы проявление какого-то процесса внутри. И, к сожалению, очень часто мы этот симптом пытаемся лечить. И врачи, да, пытаются лечить в обычной медицине. Но убирая, как говорят, если на дереве сохнет ветка, там, да, листики облетают, мы можем, конечно, листики приклеить, да, что-то там с ними сделать. Но если процесс идет из глубины, да, с корня, то бесполезно. Но раз мы это сделаем, полечим 2 раза, если причина не убрана, то оно бесполезно становится. Действительно, так и есть. Владимир Николаевич, вы готовы продолжить, да? Да. Да, я готов продолжить, что, вы знаете, медицина борется с этим кашлем, да, и даже есть специальные препараты, которые не то что на кашель воздействуют, они воздействуют даже на кашлевой центр в головном мозге. И для этого используют различные наркотические препараты, кодеин, морфин, то есть вы представляете, это ведь то же самое, что замазать, значит, красную кнопочку в автомобиле. То есть организм показывает. И, кстати, кашель тоже бывает разный. Бывает, например, чехоточный кашель, то есть туберкулезный, какое-то покашливание. Причем особо даже, и может быть, поначалу никаких-то дискомфорта не проявляется, Опять тормозит немножко интернет. Когда я извиняюсь, я, может быть, перейду сейчас на это самое. То есть я хочу сказать, если меня сейчас слышно, что к кашлю нужно относиться очень осторожно, да, к этому симптому, и начать изучать организм, начать изучать проблемы, связанные с этим кашлем, особенно у детей, чтобы не пропустить что-то более серьезное, потому что та же онкология, при онкологии тоже бывает кашль, и мы можем тоже пропустить какие-то вещи. Ну, давайте... Тогда я еще пару слов скажу. Меня зовут Нателла Басаргина, я врач-анестезиолог-реаниматолог. И, пожалуй, про кашель тоже очень много могу сказать, потому что 20 лет своей жизни я проработала в клинике легочной хирургии, где конкретно лечились больные кашляющие. И я не просто работала, я еще и дежурила. И вот я могу сказать свои впечатления, например, у нас там в отделении было какое-то количество больных, и я их всех, конечно, знала, и когда я дежурила ночью,
и кабинет был закрыт, где я находилась, я всегда ночью даже слышала, если кто-то из больных шел мимо по коридору, я знала, кто. Потому что по кашлю, они кашляют по-разному. То есть кто-то, это вот то есть бывает кашель для начала, продуктивный и непродуктивный. То есть сухой кашель, когда не отходит содержимое, не откашливается, человек не, вроде как рефлекс есть, вот как Наталья Викторовна сказала, да, а этот рефлекс неэффективен. То есть, ну, врачи говорят, непродуктивный кашель, не продуцируется слизь. Или если она продуцируется, то продуцируется она густая очень, и человеку очень трудно ее откашливать. Второй момент, это бывает продуктивный кашель, когда он очень влажный, и количество вот этой мокроты, то есть отделяемого, оно очень большое, и как бы человека просто заливает этим делом. И он не может эффективно вот эвакуировать это все, и иногда врачу приходится делать ему специальную манипуляцию, заводить какой-то катетер в трахею, бронхи и откачивать, отсасывать вот это содержимое. Вы извините, я вот буду сейчас такую вещь говорить не очень приятную, но это жизнь, и мы с этим все в своей жизни часто сталкиваемся. В своей жизни у меня тоже очень и очень печальные, вот как такие печальные ассоциации и грустные, связанные с кашлем, потому что обе мои дочери страдали хроническим бронхитом и с астмоидным даже компонентом, да, и все их детство, то есть иногда, опять же, вот чаще всего, видите, ночь – это царство Вагуса, да, и ночью этот кашель обычно усиливается. Так вот, значит, и как-то вот ночью ты прислушиваешься, не спишь и прислушиваешься, вот ребенок опять кашляет, вот опять заболел, вот опять начинается эта история с этим кашлем. И поэтому у меня тоже есть очень много что сказать об этом кашле, но я дам другим тоже сказать, и, может быть, что-то буду дополнять. Вот интересно, что Светлана Владимировна про детский кашель скажет. Угу. Светлана Владимировна. Меня зовут Свалова Светлана, я работаю в детской поликлинике города Усолье-Сибирская. И в данный момент я работаю на участке. И тот вид кашля, да, с которым я работаю с ним каждый день, и уже в течение 30 лет я работаю на участке вот с такими детьми. И хочу сказать, что ну, нет, если у вас есть ребенок, то, значит, вы знаете, что такое ОРВИ, что такое бронхит или бронхиолит. Каждый ребенок каждая мама, у которой есть ребенок, она сталкивалась с такими заболеваниями. И очень часто такие, ну, кашель обычно бывает при ОРВИ и при бронхитах. Но пневмонии бывают, конечно, гораздо реже, но чаще всего кашель при ОРВИ и при бронхитах. Ну, что такое бронхит? Бронхит – это острое такое воспалительное заболевание нижних дыхательных путей, слизистой оболочки бронхов, которое обычно. Вот и происходит воспаление в слизистой, там происходит отек, потом просвета бронха, он сужается, и нарушается работа бронхиальных желез, выделяется секрет, он становится более вязким, образуется мокрота. И когда образуется мокрота в слизистой, появляется вот такой кашель. Вначале он, конечно, сухой, ну, врачи его называют еще непродуктивным, но постепенно он становится более влажным. У детей он влажным становится быстрее. И вот эти бронхиты, они все-таки чаще бывают у детей. Почему все-таки у детей? Потому что ну, вот само анатома, такое строение, да, бронхов, оно ну, вот это предрасполагает к этому строению бронхов. Оно очень у них узкое, потом объем легочной ткани меньше, потом
слабая дыхательная мускулатура, и еще у детей, в общем-то, иммунитет гораздо слабее, чем у взрослых, и поэтому чаще присоединяется вот какая-то микрофлора. Но причина вот таких вот вирусных вот этих заболеваний – это вирусы, да, и в настоящее время известно более 200 вирусов, которые могут вызвать. И чаще вот бронхит, он бывает чаще вирусной природы. Это грипп, это парагрипп, там РС-вирусы, риновирусы, сейчас еще коронавирусы присоединились. Кроме вирусов, бывает еще и вызывают кашель бактериальные, это стафилококки, это гемофильная палочка, стрептококки, пневмококки. Коклюш, кстати, тоже вызывает сильный кашель. Там он чаще, конечно, непродуктивный кашель. И очень редко это бывают грибы, грибковая. Но грибковая бывает, бронхиты это чаще у тех детей, которых очень часто антибиотиками кормят. Таких детей. Ну, бронхиты, правда, бывают и инфекционной природы, и неинфекционной. Инфекционные – это вот как раз вот эти все возбудители, а неинфекционные – это аллергены или токсины какие-то. Аллергены – это понятно, что, может быть, это домашняя пыль какая-то или шерсть животных, а токсические еще, кроме этого, бывает, что ребенок часто бывает находится в каких-то, прокуренном помещении или какие-то токсические вещества на них воздействуют, химические. Поэтому... Или выброс, да, Светлана Владимировна, какой-нибудь, где-нибудь из какого-нибудь заводика? Предприятия какие-то химические, выбросы такие, химические заводы, да, там выбрасывают какие-то выбросы химические. Вот. И, аллергические это бывает чаще у детей, у которых там имеется диатез, там атопические дерматиты или пищевая какая-то аллергия. Да, и надо сказать еще про глистные инвазии. То есть, по большому счету, глисты, они, конечно, не приживаются в легких, но они проходят через легкие в своем процессе развития. То есть, Да, особенно аскариды. Да, и это тоже вызывает, вот как раз вот этот этап, он вызывает серьезный кашель. То есть организм пытается как-то освободиться от этих паразитов. И это может быть очень хорошим таким сигналом для родителей. Ну и потом они аллергизируют, да, ведь, коллеги? Да. Я хочу еще вот в дополнение к Светлане сказать о том, что мы на кафедре разбирались со студентами и с молодыми врачами схему одну, как раз вот по ощелачиванию, закислению среды. Я хочу представить ее немножко, я даже доску сегодня подготовил. Извините, что я вклинился немножко. Ну вот смотрите, вот эта вот ткань. Может быть ткань абсолютно любая. Возьмем даже легкие. Ткань легкие, хотя это могут быть и почки, и печень, и все что угодно. Любая ткань состоит из клеточек. Да? И вот эти вот клетки и межклеточное пространство, да, это, по сути дела, любая ткань, вот она так должна состоять. И в ткань входят артерии, артериолы называют их, капилляры, мелкие очень, которые несут кислород и питательные вещества. А выходят венулы, которые несут СО2, выносят, вернее, СО2 и вредные вещества, отработанные уже, те, которые закисляют. И вот такой процесс он происходит. Но дело в том, что если в крови абсолютно четко должна pH крови, то есть потенция гидрогениум должна быть от 7,3 до 7,4 в этих пределах, не больше, не меньше, иначе это в другую сторону, то вот здесь вот в ткани может пойти и закисление, и защелачивание. И вот чаще всего в тканях больных детей и взрослых идет закисление. То есть может быть pH 4, 5, 6, да? Это говорит о закислении. Что нам это дает? То есть для чего нам эта информация? Дело в том, что в кислой среде начинают размножаться различные микроорганизмы.
Это могут быть и бактерии, это могут быть и вирусы, это могут быть и грибы, это могут быть и гельминты те же самые. И продукты их жизнедеятельности, они еще больше. Для них, во-первых, это хорошая среда, кислая среда, и они еще больше закисляют своими продуктами закисления. И вот от этого всего нужно избавляться. То есть организм все свои ресурсы собирает для того, чтобы освободиться от этого. То есть вместе с артериями приходят лейкоциты, которые начинают фагоцитировать, уничтожать вот эти вот агенты, чужеродные агенты для этой среды. И потом осколки вот этих агентов, они выносятся через лимфатические сосуды, да, в крупные лимфатические сосуды, коллекторы. То есть осколки микроорганизмов, гельминтов, вирусов, грибов, да, вместе с осколками лейкоцитов. По сути дела, это гной, это разбавленный гной через лимфатические сосуды, выходит в крупные лимфатические коллекторы и выносится, проходя через лимфоузлы, где окончательно уже фагоцитируются, разрушаются все чужеродные агенты. Но потом это не должно впадать в большой круг кровообращения через лимфатический грудной проток. То есть на каком-то этапе от этого нужно освободиться. Так вот, как от этого разбавленного гноя, по сути дела? Есть несколько выходов. То есть, конечно же, это кишечник. Конечно же, это потовые железы. И, конечно, это верхние дыхательные пути. Так вот, смотрите, что делают люди для того, чтобы не избавиться от этого разбавленного гноя. Придуманы антиспиранты, дезодоранты различные, которые не дают выделяться поту, закрывают, по сути дела, потовые железы на 48, на 72 и более часов. Да? Все это сохраняется и циркулирует. Кишечник. Очень часто у людей запоры бывают, и нету эвакуации кишечника. Мы знаем, мы по прошлым лекциям знаем, что каждое утро должна быть эвакуация кишечника. И не только для того, чтобы от непереработанных остатков пищи избавиться от слизи, от всего остального, но и от вот этого разбавленного гноя, который выходит через кишечник, через стенку кишечника освобождается. И еще одни ворота – это верхние дыхательные пути. Я вам хочу сказать, очень часто, когда все остальные ворота закрыты, да, у женщин еще через влагалище, и очень часто, когда закрыты все ворота, остается только вот верхние дыхательные пути. И когда постоянно течет у ребенка из носа, когда он постоянно, родителям кажется, что простуды какие-то еще, а он просто освобождается от этого разбавленного гноя. У него, наоборот, все очень хорошо работает, но он избавляется. И вот в этот момент приходит на помощь медицина, которая назначает этому ребенку, по сути дела, антибиотики, сульфаниламиды, различные противокашлевые, отхаркивающие средства и так далее. Чем еще больше усугубляет, то есть вы поняли, уже присоединяется аллергическая реакция, а от этого уже никак не избавиться. Я что хочу сказать? Вот здесь на каждом этапе нужно поставить заслон, то есть нужно, вернее, избавляться на каждом этапе. То есть мы, во-первых, прежде всего мы должны избавиться от закисленности организма, для того, чтобы избавиться от кашля. Я для чего подробно рассказал вот об этой концепции? Дело в том, что в 90% случаев, когда я сталкиваюсь с кашлем у взрослых людей и у детей, да, я прежде всего начинаю нормализовать диету, водно-питьевой режим и начинаю давать наши препараты кенши, которые ощелачивают. Это прежде всего хитозан, это кальций, это магний, это спирулина и цинк. Вот эти вот препараты, они по большому счету в разном сочетании, они дают очень хороший ощелачивающий эффект. Мы начинаем ощелачивать среду, мы начинаем избавляться от этих, в большинстве случаев,
от этих чужеродных агентов. Ну и, конечно, нужно наладить работу кишечника, чтобы не только через легкие выходил вот этот разбавленный гной, нужно, чтобы через кишечник это все выходило. Нужно, чтобы ребенок потел, и тогда использовать даже патогенные средства, особенно когда высокая температура, это тоже очень важно. Ну, я такую вставочку сделал, может быть, значит, мы даже к каким-то новым идеям придем по этому поводу. Но мы уже, по-моему, перешли к тому, как справляться с кашлем. Да, плавно. Я согласна, коллеги, да? Вот тут я немножечко из своего опыта тоже добавлю и о детях, и о взрослых, потому что это практически вот вся моя жизнь проистекала в борьбе с этими кашлями. Ну, когда у нас есть кашель, и мы знаем, что это не от закисленности чаще всего, а это просто уже бронхит, то есть начинается это с трахеита, потом идет бронхит, и потом, может быть, и пневмония, да, то для того, чтобы особенно у ребенка справиться с этим кашлем, все-таки этот содержимое бронхов надо немножечко разжижать. И вот в этом плане я спаслась антилипидным чаем нашим. То есть когда мы даем достаточное количество хорошего травяного чая, у нас прекрасный антилипидный чай, но есть еще и масса разных отхаркивающих трав, особенно если вы их вырастили сами, а не в аптеке купили. Особенно если вот такой есть корень девисила, который мне всегда дарит одна дама, выращивая на своем участке. Особенно я помню, мы собирали чабрец на вершине горы, когда мы в Кисловодске отдыхали с детьми, и они знали про свой кашель. И вот этот чабрец, когда ты его собираешь, а горы дают какую-то дополнительную энергетику. В общем, нужна отхаркивающая терапия, да, вот это. То есть какие-то травы, и очень хорошо помогает в этом плане наш антилипидный чай. И еще я хочу сказать, не надо начинать, потому что вот когда Светлана Владимировна говорила о причинах кашля, и она говорила, что есть вирусный, а есть бактериальный, да? И аллергический компонент, он часто накладывается, мне кажется, он есть всегда, ну почти всегда. Он присоединяется, да? И вот как бы это все нужно учитывать. И надо знать, что вирусный пройдет сначала, а потом, если через 5-6 дней, через неделю кашель не проходит, то здесь уже присоединяется бактериальный компонент. И поэтому назначать огульно антибиотики или как они называются? Десенсибилизирующие. Нет, не про десенсибилизирующие. Сульфаниламиды. Сульфаниламидные препараты с самого начала абсолютно не нужно. А нужно стимулировать иммунитет ребенка или взрослого. И это мы делаем с помощью нашего цинка. То есть дайте большие дозировки цинка. То есть если мы профилактически, даже я внуку даю в день 3 капсулы цинка сейчас на фоне коронавируса, то если это будет ОРВИ и вот острый период, то здесь можно давать по 3-5 капсул 3 раза в день, да? Согласитесь, коллеги, да? По многу. И тогда это прямо вы можете оборвать, и не будет уже необходимости воздействовать на бактериальную фазу, потому что она может и не наступить. Ну и, конечно, наш кардицепс, который у нас есть, который и профилактически можно давать, и как натуральный природный антибиотик фантастическим образом работает, безо всяких вот этих злых антибиотиков. И как врач, который проработал много лет в клинике легочной хирургии, я могу еще сказать, как справляться с кашлем. Нужна механическая помощь. Чисто механическая помощь, чтобы удалять мокроту. Значит, что нужно делать с ребенком? Ребенок должен ходить на руках. Он должен быть активный. С ним надо играть. Его нужно трясти. Ну, для начала, во-первых, если ребенок поперхнулся или взрослый поперхнулся, что мы обычно делаем человеку? Мы начинаем бить по спине. Согласны? Так вот, если вы в вертикальном положении начинаете кому-то бить по спине,
то, что у него было в верхних отделах, начинает проваливаться вниз. Поэтому бить по спине нужно, когда человека перевернешь наоборот, вниз головой, и тогда его нужно бить по спине. И бить надо не сильно, а чуть-чуть похлапывать. Но вот этот вибрационный массаж, он полезен и при просто вот не поперхнулся человек, а кашель есть. И вот там нужно что-то такое помочь организму, вот это вот содержимое из бронхов. И для этого нужен вибрационный массаж. Вот в клинике мы делали это так, я даже встану, вы знаете, вот вы встаете, и вы человека вот так обхватываете, и он вдыхает, а на выдохе вы начинаете своими руками имитировать кашель. 3, да? То есть ребенку говоришь «кашляй», обхватил грудную клетку, и вот таким образом, такими сжимающими движениями ритмичными на высоте выдоха, стимулируя кашель, вы как бы ему вот это вот выжимаете. Положением на один бок повернулся с кровати, свесился, на другой бок повернулся с кровати, свесился, на руках походил, сделали обязательно массаж, поколотили, поперкутировали, постучали вот так, вот так, вот так. И вы помогаете, вы чувствуете, как вы прямо вот человек покашлял, и как бы откашлял вот это все, и ему уже стало легче. Вот это вот такое из моего опыта. Кто-то что может еще добавить? Ну, я поэтому могу добавить еще одно упражнение, оно называется Кинг-Конг. Я своим детям всегда его давал, когда, то есть, ну просто они простукивают всю грудную клетку, и при этом они поют еще. Можно петь любую песню, а можно просто рычать. Вот примерно вот так вот. И все простукать. Можно ребенку помочь простукать, можно взрослому это делать. И еще одно упражнение. Давным-давно я прочитал о том, что с помощью этого упражнения лечили бронхиальную астму и различные кашели с астмоидным компонентом в Анапе. То есть детей ставили вдоль моря, им давали шарик, воздушный шарик, и они его надували. Причем они его не просто надували, а они пели в этот шарик. То есть они пели любую песню. Можете попробовать, ну, перед камерой это будет не очень эстетично, но дома обязательно попробуйте. То есть вот такая тренировка. Вы знаете, певцы же, они очень редко болеют простудными заболеваниями, я имею в виду легочными простудными заболеваниями. Вот. Поэтому, ну, наверное, в этом есть смысл. Так вот, эти дети, которых так вот лечили, они пели эти песни вдоль моря. То есть мало того, что сам морской воздух, он улучшал циркуляцию, и не попадали микроэлементы с этими парами и все остальное. Кроме того, еще и, значит, усиливался мышцы, межреберные мышцы, которые нужно усиливать, диафрагма, которую нужно усиливать для развития и, ну, развития легких, для развития и профилактики различных простудных заболеваний. Вот для того, чтобы человек мог кашлять вообще, мышцы для того, чтобы работали, и при кашле очень много мышц включается, да, и чтобы у них была эффективная работа, нам нужен кальций, согласитесь, да? Вот. И на фоне кальция это, конечно. И еще Владимир Николаевич очень важный момент затронул. Это то, что сейчас продают очень много ультразвуковых различных, создают тоже вот эту влажную среду. Ведь у нас в наших квартирах, к сожалению, вот сейчас в Екатеринбурге плюс 18 днем, да, а у нас уже 2 недели назад включили общее отопление. И в квартирах сейчас просто невозможно дышать, потому что очень сухо и очень жарко. И вот этот сухой, пересушенный воздух, он сам по себе ухудшает состояние дыхательных путей. Поэтому обязательно нужно ставить увлажнители воздуха, если такая ситуация есть. Это первое. Причем в эти увлажнители можно что-то добавлять такое природное, какие-то эфирные масла или еще что-то, да, если вот ребенок болен. И обязательно использовать ультразвуковые ингаляторы для того, чтобы, ну, раньше мы дышали картошкой,
но, к сожалению, никто не провел статистику, сколько детей, когда дышали картошкой, потом стали пациентами ожоговых центров, да, то есть это, к сожалению, очень опасный метод, а сейчас есть такие прекрасные ультразвуковые ингаляторы, так вот, ингалировать можно просто чистой водой. Не надо туда добавлять бронхолитики, не надо туда сразу добавлять, значит, там какие-нибудь очень мощные препараты. Бактерицидные препараты различные, бактерицидные, бронхолитики, ну, то есть вот какие-то уже химические препараты. Начинать можно просто с чистой воды. С чистой. Да. А если у нас есть озонатор, и проозонировать эту воду, и потом ее запустить вот в этот ингалятор, просто он дает очень мелкодисперсную вот такую взвесь, и вот таким образом разжижает вот эту вот мокроту. Обязательно нужно пользоваться этим. Вот это у меня очень... старшие дети, когда болели маленькие, ну это уже было вот дочке уж 37, так почти скоро 40 лет назад, я делала что? Я ставила прямо у кроватки, когда заболевали, бадью такую кастрюлю, туда теплую воду нагревала, горячую, и могла соды, вот уже какие-нибудь были, там чабрец или там мяту, и пока ребенок спал, либо могла чеснок покрошить, и он пока спал, у него это, он вдыхал. Сода очень ощелачивает, да, кстати. И, мы ставили возле изголовья у детей лимончик нарезанный, и туда же можно и чеснок, и лук тоже. И вот эта ингаляция прямо у головы, ты, по сути дела, в облаке вот этих фитонцидов находишься, чеснок и лук, и еще и лимончик, который, по сути дела, сильным ощелачивающим действием обладает. И таким образом действительно можно человека практически за ночь вылечить. Ну, кстати, если вернуться к восточной, да, медицине, получается, вот эти сопряженные каналы легких и толстого кишечника, то как раз вот сейчас то, что у нас придет на рынок, и двойная целлюлоза, и дайджест, которые помогают вот восстанавливать и микрофлору, и улучшать иммунитет, тоже очень важны. Дайджест вот мы давали детям вообще с новорожденности, вот внуки, когда у меня пошли уже, тогда вот он был у нас в достаточном количестве, вообще просто отлично было. Да. И вот Нателла задела очень хорошую тему насчет антилипидного чая. Так вот, ну, не секрет, пошла вторая волна, будем открыты, пошла вторая волна коронавируса. То есть практически в 2 раза количество заболевающих людей, заболевших людей в России увеличилось. Ежедневно увеличивается. И что такое корона у коронавируса? По сути дела, это липидная жировая оболочка. Так вот, действительно, антилипидный чай, он борется с коронавирусом. Хитозан, который растворяет жиры, мы знаем, адсорбирует жиры, он борется с коронавирусом. Кардицепс борется с коронавирусом, цинк борется с коронавирусом. То есть программа, вы можете посмотреть наши прошлые эфиры, где мы говорили про коронавирус, но обязательно в программе, профилактической программе, даже не лечебной, а профилактики. Если у вас есть пожилые люди в семье, если люди есть с риском заболеваемых, то есть у них есть сердечно-сосудистые заболевания, бронхолегочные заболевания, воспалительные заболевания, то для профилактики коронавируса нужно чай, кардицинк. То есть вот эта вот тетрада препаратов, она по большому счету, она спасет от заболевания. И даже если человек заболеет, то у него не будет фатальных осложнений, которые присутствуют все-таки тяжелые при коронавирусе. Да? И даже еще добавить достаточное хорошее количество витамина D3. Да, конечно. 10 капель, ребенку 4, можно 3-4 капли витамина D3 ежедневно, независимо, вот в завтрак, прямо встали утром, пьете водичку, взяли в ложечку водички, накапали туда сколько-то капель D3, и после этого начинаете свой завтрак. И изумительно, изумительно. Витамин D3 – это то, что на самом деле запускает иммунитет и работу гормональных всех наших желез. То есть очень-очень важный витамин-гормон, который сейчас ему придается большое значение.
Еще я хотела Да. сказать одну вещь такую. Владимир Николаевич, немножко я вас уведу от коронавируса, опять к кашлю. Вот раньше мы все детям грели ноги, вы помните? Хотела как раз сказать, Или да. мы грели ноги. Вот заболел человек, у него насморк, и вы греете ноги. И вот вы знаете, к чему приводит вот это прогревание ног? Воспаление спускается вниз по трахее. То есть ни в коем случае не греть ноги. Кому-то это покажется странным, но я уже на этом собаку съела. То есть ноги не греем. Рефлекторно можно устроить какой-нибудь что-то типа горчишника, да? Ну где? При кашле. Мгм. Здесь или сзади, да? То есть, ну, горчишник. Раньше мы еще ставили банк к банкам. И йодную сетку еще делали раньше. Ну, то есть, да? Но это рефлекс, как бы рефлекторное такое вот улучшение кровообращения и оттягивание как бы вот этой дурной крови от очага воспаления. Так вот. Очень осторожно при температуре надо это Нет, вообще при использовать. температуре нельзя. При это температуре нельзя. Если 37,5, 38 уже практически невозможно ни банки, ни грелки, ни горчичники, ни сетки, ничего. Да. Вот в регионах, где есть наши массажеры-расчески, и те, кто запасся ими, у них уже массажер-расческа есть, обязательно ее просто держать, то есть либо здесь, да, и тоже снимается кашель во время использования расчески. Иногда, когда вот такой раздражающий кашель, я сама пользуюсь. И еще нужно придать человеку по возможности вертикальное положение во время сна. То есть посадить на высокую подушку, и тогда он не захлебывается вот этим кашлем. Это еще, знаете, вот еще важный механизм кашля. Часто кашель связан с тем, что у ребенка или у взрослого у него ничего еще в трахее нет. И ночной кашель возникает, когда ребенок принимает горизонтальное положение, и у него вот из тех аденоидов или из задней стенки, ну, какие-то там небная миндалина на задней стенке глотки, или еще что-то, или даже из носовой... Гайморовые пазухи те же, да? Да, у него начинает затекать вот это содержимое, потому что ночью голосовая щель немножечко расслабляется, и по задней стенке у него просто механически затекает вот эта вся ерунда в трахею и вызывает рефлекторный кашель. Вот. И он может раскашляться, и дальше уже может возникнуть бронхиты, трахеобронхиты и там, так далее. Сначала трахея, потом бронхит. Вот. А если вы укладываете ребенка на более высокую подушку, то вот этого затекания не происходит. И потом еще вот Наталья Викторовна на прошлой нашей здоровой среде упомянула, вот вы сегодня расскажите, Наталья Викторовна, о том, когда возникает, когда это течет, во сколько времени, именно с 3 до 5 утра, помните? Да, это канал легких. Он начинает активно работать и как раз проявляет проблемы вот в системе дыхательных путей. И если там что-то не в порядке, организм показывает нам, что именно здесь у нас проблема. И этот утренний кашель как раз говорит вот о проблемах в этой системе. Тут вопросы просто тут сейчас прочитаю, да, в оставшееся время. Как правильно пить цинк, спрашивают. Ну, цинк мы сказали, что он полезен и как средство ощелачивающее, и цинк способствует выработке собственных интерферонов. Это неспецифические вещества, которые помогают бороться со всеми вирусами нашим клеткам. Поэтому цинк пить можно с утра прямо начиная, утром и днем, да, и вечером, до 6 капсул в день смело. И детям тоже можно, даже маленьким, 2-3 капсулы. Я расскажу случай, вот как раз вспомнила из своей практики, опять же, как мамы, когда компания Тиши уже пришла в наш дом, у меня еще дочка была маленькая, и однажды она ходила в садик, и как-то так вот чувствую, она недомогает, какая-то вяленькая стала, думаю, как бы уже нам не пришлось идти на больничный, вот стала подумывать.
И как раз она была дома, помню, я ушла в комнату, она была на кухне. И она меня забралась куда-то на шкаф или на стол, и там стояла упаковка цинка. Она ее достала, открыла, значит, высыпала и стала есть. В общем, я уже где-то потеряла, она затихла. Знаете, когда вот мама молодая ходит, а ребенок ходил и затих. Начинаешь искать, а где ребенок, да, что он там вообще делает? Прихожу, она сидит на полу на кухне, значит, у нее открытая упаковка цинка, высыпана. И, значит, в ладошку высыпала она ее и сидит и ест. Сколько она съела капсул? Да, как конфетки сидит и ест. Он вкусный же. Как называют конфетка цинк. Да, я сначала испугалась, думаю, ой, что такое, значит, ребенок маленький, там сколько, 3 годика было или 4. Я, конечно, забрала у нее, все это убрала. Она такая довольная была. И знаете, что произошло? Только хорошее, да, происходит после нашего цинка. Ночью она поспала спокойно, утром была никакой усталости, там никакого начинающегося насморка уже не было. То есть ребенок сам оздоровился таким образом. Вообще дети чувствуют, кстати, продукт, и вот если у вас дети есть, знаете, как животные, так и дети. Они прямо даже, бывает, знают, что им нужно из продукции, чтобы восстановить баланс в организме. Так что вот, я думаю, это тоже можно использовать. По поводу цинка я на вопрос ответила, да? И по поводу кашля. Дополнение такое в спирулине, ведь тоже очень много цинка. Если у вас в какой-то момент, например, дома нет цинка, но есть спирулина, ешьте спирулину вот так. Угу. И здесь еще вот, говорит доктор, не разрешает пить молоко в период кашля. Правильно делает доктор? Почему? Молочные продукты, они тоже закисляют. И вообще сладкое, вот эти простые углеводы, конфетки, булочки и прочее, и молочное, оно способствует размножению вот этих микробов, особенно коковой флоры. То есть мы подкармливаем тем самым что? Наших этих микробов, которые и так много. Поэтому, конечно, лучше без молока или как-то ограничить молоко на этот период времени. Какую-то лучше морсики, да, вот травяные какие-то чаи. Ну и вот я думаю, таким образом, да? Согласны, коллеги? Может быть, просто у ребенка индивидуально непереносимость лактозы или чего-то. Может быть и такое еще, кстати. Тут надо Если ребенок сладенького хочет, лучше фруктозана добавить сиропчик, и будет хорошо. Ту же клюкву. Да. Сухофрукты можно дать в небольшом количестве. Это лучше будет, чем конфетки какие-то. Я тут в последнее время на изюм подсела, прям вообще. Осторожно. Ну, я немного. Лучше инжир, лучше финики, инжир. Вот это как бы... Сироп из фиников, кстати. Можно разбавить его, и как сиропчик. Да. Витамины, там очень много витамина С, и очень много полезных веществ, и там железо, и источник энергии, аденозин монофосфат. Вот есть у нас вот как раз сухой напиток, разводится такой, как супчик. Получается, в нем тоже и микроэлементы, и витамины, и пробиотики. В принципе, школьникам вот на перекусы на какие-то спокойно можно давать. Да. Ну, у нас сейчас двойная целлюлоза будет, и тоже и можно... Так напиток, кстати, можно получить в подарок в этом месяце, Наталья Викторовна, да? Вот. Да, кстати, очень хорошая новость. В этом месяце, опять же, компания объявила такие подарочные акции. Для тех, кто вновь присоединяется к нашей компании, заключает соглашение, оформляет, то если он покупает на 200 PV, подарок получает гидротрим упаковку, но это для коррекции веса и обмена веществ, что очень важно для взрослых людей. Кстати, цинка в нем тоже много. И цинка много, кстати, там цинк содержится. И вы знаете, что люди, у которых избыточная масса тела, они гораздо хуже переносят осенний период и чаще осложнения имеют со стороны вот дыхательных путей, в том числе бронхов и легких. Вот. И магний. Ну, магний – это просто песня, да, то есть это такой микроэлемент, который нам просто необходим, особенно осенью. И с нашими стрессовыми всякими ситуациями, неопределенности, в которой мы находимся уже довольно долго, да. И это металл, магний тоже. Да, щелочной металл. И, естественно, а те, кто уже наши, скажем, постоянные, да, потребители продукции, они могут приобрести продукт на 100 PV, всего на 100 PV, и в подарок получают как раз целую упаковку, 20 пакетиков вот этого питания FitXS и упаковку фруктозана. То есть просто вот
все, как говорится, вовремя приходит к нам, и я думаю, что обязательно нужно этой возможностью воспользоваться. У нас тут результат написали. Внук за 2 дня выпил упаковку цинка в 3 года. Говорит, стал хорошо. После этого начал чуть ли не сказки рассказывать. Конечно же, это же ассоциативные связи там начинают работать, да, У нервная система. меня внук так с Омеги, который вот 2 внука и 3 внучки, вот второй внук. Он просто на этой Омеге был помешан вот одно время. Вот прямо только как заканчивалась упаковка, он сразу говорил, у бабушки Омегу надо брать. Даже я помню, когда в гости приходила, вот он кричал мега, мега, и, значит, вот брал и прямо жевал эти капсулы. Так вот смачно это делал, уж прямо всем вокруг хотелось тоже есть. Он очень вкусно это ел. А у Да, нас я помню, племянник, да, у нас племянник Алексей, Леша, который, ну, вы знаете, что-то затормозился в росте. Алло, меня слышно. Затормозился в росте и, ну, красивый такой мальчик, плотный, да, а не растет и полнеть начал. И ему было лет 10, наверное, в то время. И, ну, родители не обращают внимания, а мы с Любой обратили внимание, и я говорю, нужно что-то сделать. И мы ему подарили спирулину, цинк, и я его научил есть, и он ел это. И как у него заканчивалось, он к нам приезжал, мы снова ему давали, и он ел. И вы знаете, он за лето подрос на 12 сантиметров, то есть мальчик вытянулся, по сути дела. Вот это наш продукт, он влияет на очень многие органы и системы. Самое главное, когда дети вот вытягиваются, как раз не страдают другие органы. Когда принимают спирулину с цинком, там, с кальцием, страдают. Ведь в основном, когда подростковый период, вот это начинается. И зрение падать, и проблемы с суставами, и с костями и так далее. Потому что не хватает, и организм дает туда, куда в первую очередь нужно. Жизненно важным органам, да, там зрение, ну ладно, там где-то там до какой-то косточки не дошло, ну вроде как ладно, бьется, да, и рост уже такой высокий. Поэтому, конечно, и дети же скачками еще растут. И опять же, вот в периоды роста, перестройки, вот этой вот гормональной перестройки, когда очень большая потребность в микроэлементах, витаминах, а если еще период приходится на вот эти осенние, все наши погодные условия, да, то гораздо выше риск заболеть какими-то вот и простудными заболеваниями, потому что не хватает. Того же белка может не хватить. А что такое белки? Это те же антитела, иммуноглобулины. Это белки, не хватает, вот и все. Нечем бороться с вирусом, и он начинает размножаться в организме. Все очень просто на самом деле. И по поводу болезни тоже, когда вот из восточной медицины понимание, да, вот равновесие. То есть агрессивные факторы на нас всегда действуют. То есть у нас погода не бывает идеальной, правда же? Вокруг много вирусов, бактерий. Если под микроскопом посмотреть на наши столы, там предметы, там кишмя кишит всего. Просто мы, слава богу, этого не видим, не пугаемся, да? Но мы же не болеем каждый день, да, как-то мы живем, радуемся жизни. Почему? Потому что защитные силы в достаточном уровне, они вот у нас находятся. Баланс поддерживается. Но если защита слабеет, то что происходит? Сразу начинается процесс, да, вот этого разрушения. И если сильно агрессивный фактор вокруг, вот выбросы какие-то, вот волна того же коронавируса, то что необходимо делать? Поднимать наши защитные силы, чтобы мы смогли как бы вот противостоять и наладить это вот взаимоотношение с новой формой жизни на таком безопасном уровне, на безопасном расстоянии. Это очень важно. Поэтому ждать там, что волна следующая, это уйдет, так другая придет, понимаете? Это же волны, они по жизни идут. И самое главное в этот момент заботиться о своем здоровье и понимать, что его укрепляет, правильно питаться, водно-питьевой режим соблюдать, ну и каждый день в рацион включать продукцию Тиньши. А какую мы вам сегодня рассказали. Тогда не только кашля не будет, а просто мы не будем болеть. Зачем? Правда же? Это академик Дадали в свое время говорил о том, что в нашем организме есть все лекарства против всех болезней. Да. То есть есть фабрики и заводы по производству вот этих внутренних лекарств.
И мы по большому счету, мы как система, единая целостная система, мы можем справиться с любым заболеванием. Но для того, чтобы этот завод, фабрика работала, нужны нужны материалы, из которых должны строиться вот эти внутренние лекарства. По сути дела, это антитела, вот если взять иммунную систему, это различные катализаторы, гормоны и прогормоны, различные вещества, биологически активные вещества, которые справляются с различными болезнями. Но если мы ребенка, да и взрослого тоже, каждый день кормим макаронами по-флотски, или пельменями, или пирогами, в них нет никаких строительных каких ни железа, ни кальция, ни цинка, ни магния, ничего. Из чего строить-то? И вот поэтому начинает все страдать. Вот я своим детям практически, у меня 3 детей, и 2 уже выросли, все детство я им давал спирулину, без ограничений. Я им давал детский кальций. Когда они заболевали, я давал цинк и кардицепс. Но спирулина у нас всегда была. Да? И сейчас у меня младшая подрастает, у нее тоже, она знает, где у нас на полке стоят ее любимый препарат, любимая биодобавка, это спирулина, и она постоянно ее ест. Я вам хочу сказать, вот если мы детей с самых детских лет мы воспитали вот эту культуру, да, когда они используют биокорректоры или биологически активные добавки, как мы говорим, когда они воспитывают вот эти все свои фабрики и заводы, да, в постоянном изобилии строительных материалов, да, то есть мы, по сути дела, вырастили хорошую иммунную систему у этого ребенка. И он, конечно, во взрослом состоянии он тоже болеет. То есть мы, по сути дела, закладываем здоровье с самых детских лет. Но для этого родители должны, ну, как бы, это самое, осознать вот эту серьезность этого момента детства. Я думаю, на этой ноте мы, наверное, подведем итог сегодняшней, да, среде. Я думаю, мы сказали много очень полезного. Мне кажется, сами даже узнали какие-то нюансы. Вот общаясь, когда с коллегами, обогащаешь свой личный опыт, так ведь? И какое-то мировоззрение свое расширяешь. Тем более те, кто нас слышит, это бесспорно у них тоже происходит. И следующая тема наша, какая будет, кстати? Напомните, пожалуйста. И мы планировали про онкологию поговорить. Про онкологию? О, это серьезно. Серьезная тема, Это да. очень. А не замахнуться ли нам, да, так сказать? Ну вот замахнемся, потому что это серьезная проблема. И что... На профилактику. Да, мы на больше профилактику. будем говорить о Да. профилактике. То есть, конечно, эти процессы легче профилактировать, эффективнее, чем потом с ними сталкиваться. Ну, в ближайшие же у нас еще запланировано и по бронхиальной астме, вот с Да, аллергическими да. всякими компонентами поговорить. Сейчас ведь Кожным очень много заболеваниям, детей. кстати, мы планировали. Я просто вообще поражаюсь вот некоторым. Сейчас смотрю, 1-2 ребенка уже назначают эти ингаляторы, они с ними ходят. Что творится? Это Гормональные вы имеете в виду, да? Да. Это невежество, это просто вот люди не понимают, что происходит, не знают. Да. И, чем это чревато дальше? Я да, думаю, что это тоже возьмем как тему. Мы тоже об этом поговорим, я думаю. У нас очень много тем еще впереди, поэтому будьте с нами по средам. В 6 вечера это Екатеринбург, в 16 это по Москве. Будем рады нести знания, ну и здоровье в каждую семью, кто нас смотрит, нас слушает. Поэтому всего доброго, до новых встреч, будьте здоровы. Пока-пока.